Река Меконг в Юго-Восточной Азии. Она очень бедна кислородом, но есть один вид, который очень хитро приспособился к этой проблеме. Сиамская бойцовая рыбка. Самец дышит, заглатывая воздух с поверхности, и во время размножения использует это, создавая плод из пузырьков. Он работает день за днем. Самка, ожидающая неподалеку, поднимается, чтобы осмотреть плод. В этот раз ее вроде все устраивает. Их тела сплетаются в объятиях, и это побуждает самку метать икру. Пока икринки опускаются, самец оплодотворяет их. Потом оба осторожно собирают икринки, после чего выдувают одну за другой в гнездо их пузырьков. В застойной, бедной кислородом воде икринки получат достаточно кислорода для развития. Гениальное решение.